Подожди. Этот кот получил секретный апдейт от Вселенной. Он не делает то, что делают 99% кошек. А ты точно знаешь, что? Он не точит когти о диван. Его не волнует человеческая еда. И ему абсолютно все равно, когда стригут когти. Это не кот, это дзен-мастер. Но есть одна деталь. Каждое утро он жует лицо хозяина. Не кусает, а именно жует. Как будто пробует на вкус. И знаете что? Это прощается. Потому что хозяин жует его в ответ. Это их безумный утренний ритуал любви. Ставь лайк Спунч ТВ, если хочешь такого же хакера-компаньона. А твой кот удивляет?